Здравствуйте, здравствуйте. Что это такое вообще? Золотая середина. Возьми. Игорь, я, конечно... Твой выбор. Боже мой, боже мой, боже мой. Хороший? Ну что? Ну ничего, это хороший звезда. Штрафчик. А что, в чем? В чем заключается ваш штраф? Буська? Ну, либо Буська или как? Женитесь, вот невеста. Нет, мы не будем отказываться, это не наше. Нет. Они так похожи. Нет. Мы давайте еще. Себе. Дайте нам второй шанс. Штрафчик за неправильный ответ. Так, штрафчик. Все, что ли? Виталик, что-то сразу. Еще? Ну, ты пьешь шампанское? Нет. Шампанское? Давайте поменяемся. Собирайте. Вот так все сразу. Что все сразу. Дальше? Жалко, давай. Мало карт приготовили. Так, у нас только выкупа не были, да? Вы подскажите, что там должно? Точка быть черная? Да, черная точка. Черная метка. Профессор, конечно, лапу, да, она процентинял. Игорь. Вот так вот. Слава Богу. Все, теперь ваша? Пока да. Сейчас определимся с тем, почему точно.
Вот, теща хорошая мать. Вот, да, мама, да. Можешь выбрать, потому что любишь. Братья, прекрасные. Тем более, что правда. Да, я помню. Не, ну, наверное, не должен. Наверное, не нужно попасть на эту ступеньку, не пользуясь перилами и не наступая на предыдущую ступеньку. А разбег можно взять? Сейчас не научим. Давай, разбег, давай. А можно через две? Я и на ту, и на ту прыгну? Нет, тебе нужно сразу. А два не забыли? Через черный ход, Игорь. В обход надо! Не волнуйся. Я люблю тебя! Три раза? Я тебя люблю! Любимая! Выходи, любовь моя! Она в подвале. Сделали такие улыбочки, как у молодых. По плану у нас благословение по выпиванию фужеров шампанского. Сначала, наверное, за столик, потом да. А я думаю, сначала мы перед фото, значит, познакомим все знаете, не знаете наших уважаемых главнокомандующих с вами. Значит, наш сват, представьтесь. Вячеслав. Так, и наша сватья. Аплодисменты. Так, немного что-то как бы у них все сделано. Так. Теперь так, ассистентов у нас ясно, и наши уважаемые молодые, так, мы их все знаем, конечно, тоже знакомить не будем, аплодисменты горячие. Ну, если родители не против, тогда, я не знаю, сваты, наверное, командуют немножко, как бы, к столу. Так, а вот уже на столе, да? Ну и давайте еще на третье сделаем так, папе и маме, все мы знаем, аплодисменты. Сейчас под легкую музыку, пожалуйста. Нервничает, ну ничего, все нормально. Это обычное дело. Сладкое.
Нет. Сват тоже? Сват после мальчишника, нет? Нет, молодец. Не трясутся. Не трясутся. Сват самый заводила. Ну и кто-то готовится к тосту маленькому, к первому слову. Пожалуйста, как будете готовы, скажите. Бабушке сделаем сначала аплодисменты. Бабушка скажет несколько слов, пожалуйста. Дорогая Оленька, провожаем тебя в добрый-добрый путь. Чтобы была ты счастлива, чтобы всегда было у тебя настроение, всегда улыбалась и уважала всех, свою родню. Счастливой тебе жизни. С молодыми давай ее проводим. Всего желаю, чтобы счастливого пути создавать свой домик. Прямо гости, давайте поддержим даму свату, поддержим немножко таким, да. Желаем счастья вам, счастья мне с мамой, именно мне, внуков напрягать, не внучек, а внуков, Игорёк и несколько месяцев. С сегодняшнего дня Буратино слагает. Давайте поддержим родителей. Для начала хочу сказать тост за то, чтобы у вас было все хорошо на начальной стадии, хотя бы дорога. Самое главное, чтобы не было никаких проблем, чтобы фотографии Мулина получились хорошие. Я стараюсь. Чтобы камера, чтобы видео было хорошее, чтобы не было, в общем, никаких проблем. Браво! Хорошо сказано. Давайте поддержим братика старшего. Чтобы ваши личные мечты сбывались. Вот за это хочу выписать. Браво, хорошо сказано. Ставьте. Да, видите, давайте. Да, друг семьи. Друг семьи. Хочу пожелать вам много любви, счастья. Что? Не знаю, я даже не знаю, что пожелать. Я не готов. В следующий раз так быстро не женитесь. Я очень рад за вас. Вы молодцы. Всего-всего и много-много. Браво! Давайте поддержим нашу... Что ты сидела? Проводя! Дорогие родители, вам сегодня немножко грустно. Ваши дети уходят от вас. Но, наверное, так это нужно, чтоб настало расставание час. А давно ли они не смелые босиком ходили под стол, косолапенькие, неумелые, бороздили ножками пол, а сегодня совсем уже взрослыми. Вам с детьми расставаться пришлось. Мы вас просим благословения, чтобы детям счастливо жилось. Вот как сказано, да, хорошо. Это все Сватик ночь не спал, и все он сочинял, наверное, вместе. Не сочинял. Молодцы, браво. Под легкую музыку давайте пойдем. Дорогие наши дети, перед Богом, перед отцом с матерью,
как ваши родители, мы благословляем вас. И я сейчас прочитаю элементарную молитву. Отче наш, Божий на небесах, да светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесах. Хлеб наш нашусь, дай нам на себе, прости нам долги наши, как мы прощаем должникам нашим, не веди нас в искушение, избавь нас от лука. Аминь. Благословляю Тебя, Игорь. Живите счастливо в мире, в дружбе. Как бы тяжело ни было, держитесь всю жизнь, но как опыта. Не давайте в обиду себя и друга. Любите всю жизнь. Любовь – это такое чувство. Сами знаете, но мы с папой до сих пор его несем в себе. Ну, например, будьте счастливы.
Диченька не верно врачей, ты все чили. Чечки не вратили, а голый вопрос для спутников с цивильным кодекса. Ты не узнаем на особо либо с администрацией, цивильный с администрацией с Киеве. После дестроена и горы на черпу, и орду с мутовальной тез санту. Я понимаю, еще не устойтесь и будет ощущение. Я просто не садаться по небе и парень для десонного и для вопрос польстивы. Том ли усну и сумме это самый гнус и вера, и всю мусу от него стоя и сипарика. Вроде же ты делаем на тему, и леди, я и вас пита, будь лишь ты и мне, как и тем снатом с и твердым ли, чем на вас плавно. Я для вас пита, почем? А если вспомни вас субботищение, и ответ Республикос Варду Игорь Ткаченко и Ольга Ткаченко скельту віру і жмону. Доброго. Пожалуйста, обміняйтесь з хлопцями і поздравте друг друга зі святом сьогодні. Thank you.
Ногой, ногой. Баба. Не спешите, лучше не спеши. Не спеши, да. Лучше не спеши. Опа, флаг. Больше, чем мы. Да, спасибо. Спасибо. Я же сюда.
Дорогие наши дети, встречаем вас с хлебом солью, чтобы ваши столы ломились, чтоб счастье в вашем доме было, чтоб детский смех всегда был. Приносите нам радость, совет вам и любовь. Поцелуйчик такой легенький. Не горько, а просто о! Спасибо. А родителям, да. Потом крестные. Если это все и так, гости, внимание. Внимание, наши сваты уже наливают. Можно будет. Мама красиво говорит. Ну, мои дорогие, мы поздравляем вас с новым браком, чтобы жизнь ваша была очень сладкая. Совет и любовь вам. Это вам. А в этих розах от родителей 10 штук. Наверное, даже еврами еще. Пожалуйста, на здоровье. Я думаю, коллега, после этого фотографироваться, да, с молодыми? Олег, да? Сразу с молодыми или можно, как? Да, можно. По бокам, да? Можно, затянется процесс. Может, не надо. Ну, смотрите, как. Люди голодные. Так, спасибо уважаемым родителям. Пожалуйста. Я подержу вам. Дорогие дети, мы желаем вам прожить без скуки и счастливой дружной семьей. Дожить до дня, когда вас внуки поздравят со свадьбой золотой. Браво, молодцы родители. Одной парой, второй парой. Замечательно. Папа и мама, наверное, что-то видят. Подождите, не разбегайтесь. Поставьте в этом деле точечку. От волнения есть такое. Счастливы.
Спасибо. Очень красиво сказали. Браво. Дорогие Оля и Игорь, очень приятно здесь нам присутствовать. И хочу поздравить вас с таким большим, не то что праздником, не таким событием, которое бывает только раз в жизни, настоящим. И именно с ним я хочу вас поздравить. Желаю вам любви и счастья. Молодец, как красиво сказала, и не растерялась. Браво. А этому симпатичному мужчине остается только вручить конвертик, да? Ну, правильно. Пара из Италии и Франции. Француз и итальянка. Так, пожалуйста, кто будет говорить? Давай я скажу. Ну что, а мы желаем вам пополнения, здоровья, счастья и финансов побольше. Поздравляем! Молодцы. Француз и итальяночка не пожалели. Молодцы, браво. Симпатичная пара. По рюмочке поставьте в этом деле точку. Молодцы. Любви, счастья, это само собой. Взаимопонимание, терпение. И хочу пожелать, чтобы на всю оставшуюся жизнь ваши отношения просто не изменились, а были такие, какие они есть сегодня. Очень хорошо сказано. Молодцы. Красивая пара, симпатичная. Белые розы и конвертик. Самодороги, самодороже конвертик. Молодцы. Поставьте в этом деле точку. Семья Ткаченко, мы поздравляем вас, вся наша семья тоже поздравляет. Желаю вам синего неба, яркого солнца, счастья вашей семье. Родители ждут внука. Будем и мы ждать. Дайте им сына, внука. Как красиво, ярко подчеркнула, яркого солнца. Будете говорить, мужчина? Ага. Какой букет? А в букете... В букете в цветах, может быть, еще подарок, но это не важно. Молодцы, спасибо. Поставьте в этом деле точечку. Сваток, долейте. Спасибо. Пожалуйста. Две симпатичные дамы, не знаю, к которой подойти. Не надо. Сразу не надо. Пожалуйста. Сестры Александровы, певицы. Молодцы. Они как две сестрички. Молодцы, спасибо. Пожалуйста. У вас будет все так, как вы хотите. И будьте такими же влюбленными и счастливыми, как сегодня всегда. Спасибо. Очень хорошо сказали. Оля с Олей. Спасибо.
Все, ты уже братан тоже. Так, поставь ты в этом деле точечку. Молодец. Правильно. Пожалуйста. Племянник. Свадьбы. Счастья вам, благополучия, любви до конца жизни, чтобы никогда не ссорились. И чтобы все было у вас всегда хорошо все. Молодцы. Налейте дядю, племянничек, налей дядю половинку больше там. Друга цените, уступайте друг другу, не будьте гордыми. Это многих ошибки. Ну и, может... Поздравляем. Поздравляем! А это вам на память, чтобы вы смотрели и вспоминали свой самый счастливый день. Ну и сватам налейте такого свеженького, может быть, даже... Да, пожалуйста. Наш итальянец, пожалуйста. Бонжурно, Италия. Кто-то вам пожелал счастья, кто-то пожелал детей. Я хочу вам пожелать большой-большой любви, понемногу, но еще и всего-всего. Спасибочка. Микрофон только нам отдать. А то молодому микрофон подарит тоже. Так, пожалуйста, молодец. Молодец, Виктор, да? Виктор Тире. Антонио. Адриано. Антонио, да. Так, ну и мы на память сделаем маленькое фото. У нас тоже внимание. Одна минуточка. Все работаем, все помогаем. Так, уважаемые гости, дарим для молодых морковь, чтобы у них была большая любовь. Правильно. Дарим для них помидор, чтоб их дом миновал раздор. И чтоб у них не было ссор. Правильно. Дарим для них лук, чтоб у них в жизни не было ра. Правильно, гости. Вы как не кушавшие. Дарим для них картошку, чтобы первый у вас родился музыкант Антошка. Так что мужчина когда-нибудь задержится на работе, правильно? Мужчины бывает задерживаются. Чтоб сынок поиграл там тра-ля-ля, чтоб мама не грустила. Мама красавица, чтоб не грустила. Дарим для вас огурец, чтобы за 10 лет наша молодая сказала: ну, Игорек, ты у меня молодец. Только что-то малый мне кухня принесла. Ну, не важно. Это не важно. Лишь бы у Игорька было. Все у них в жизни нормально. Дарим для вас капусту, чтоб у вас за 9 месяцев не было пусто. Чтоб ваш дом веселил раздорный детский смех. Неважно, девочка или мальчик, или двойнята, лишь бы здоровая и лишь бы ваша. И дарим для вас виноград, сейчас принесут, чтоб ваш дом был всегда богат вот этими людьми, которые вам не отказали, приехали. Может быть, некоторым было далеко, за границей, чтобы все прибыли. В общем, чтобы ваш был дом всегда богат хорошими, правильными людьми, гостями. Уважаемые гости, все мы подарили столько, а сейчас все дружно крикнем: Горька! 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 И маленькая коллега, маленькое фото на память. Бутерброчек, минуточку. Это брючек. А ты что, не пристроился какой-то? Да. Не пойму, что музыкант? 3 на 4. Так. Спасибо. Уважаемые гости, еще раз благодарим наших. И аплодисменты для них. Ну что, молодые, берите папки, ложите надежно папе, маме, прибирайте стол, и, наверное, я жду команды, когда
Присаживается тот, кто не выйдет, пожалуйста. До дна, под легкую красивую мелодию, всех, пожалуйста, до дна. Правильно. Итак. Чей-то добрый очи взгляд согревал теплом. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом. Как солнце по утрам, пусть оно закрутит дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким. Когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. По утрам пусть оно закрутит дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким. Когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. Мы желаем счастья вам, счастье в этом мире большом. Как солнце по утрам, пусть оно закрутит дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким. Когда ты счастлив сам, счастье поделись предстоит, пускай посмотрит.
Венечка, скажи мне, Афина, за что я его полюбила? Скажи, Венечка, скажи мне, Афина, за что я его полюбила? Далеко, мире большом, письма мне пишешь нечасто. Поднимите правые руки. А на руке простое лицо, оно мое горе и счастье. Дождь! Колечко, память колечко, теперь не свободно сердечко. Скажи ты, Венечка, скажи мне, Афина, за что я его полюбила? Скажи ты, Венечка, скажи мне, Афина, за что я его полюбила? Молодцы, гости! Дай микрофон. Микрофон, да, я говорю. Там где микрофон? А, ее же можно говорить, да? Да, да. Я вас слышу? Да, да. Удостоверение Иосифу Виссарионовичу. Дальше не буду. Да. Могу наливать. В общем, Сталину. Молодец, гости. Аплодисменты ему. Так, а мы со стаканами пойдемте. Хорошо, давайте. Давайте наградим этого человека. Пусть он будет счастлив. Пусть он будет счастлив сегодня. Так, внимание. Не присаживайся. Давай познакомимся. Виктор. Виктор, так? Так, ну и все, Виктор. Где работаешь? Сколько зарабатываешь? Молодец. Так, это потом. Молодцы, поедем дальше, гости, так. Пожалуйста, сват. Родителей не надо. Так, женщину выберем председателем. Не забудьте. Пальцем показывать не буду. Меня? Да. Вот это вот этот. Так вам будет всем плохо. А если меня выберут? Да. Да вам будет хорошо. Давайте так, женщины. Я доброволец. Доброволец, человек. Я доброволец. Тетя, ну-ка встаньте. Тетя. Гости, поднимите тетю. Так, познакомимся. Виктор. Так специально все. Виктор. Ну, молодцы. Так. Ага, молодец. Молодец. Так. Все понятно, познакомились. Идем дальше. Всем будет плохо, если я буду наливать, то все здесь лягут сразу. Значит, молодец, правильно работал. Это будут жалеть, что меня выбрали. Будут. Экономные будут. Значит, хорошая работа, молодец. Кому будет плохо, не знаю. Но кому-то будет плохо. Ну, не знаю, кого плохо будет. Ну, придется. Я вас вызову на дуэль. На дуэль? Бог упал. Так, как вы, как, внимание, как вас зовут, только не Виктор? Лена Воробей. Лена, Леночка, да? Очень приятно, молодец. Так, аплодисменты еще раз. Давай вильнюсскую бригаду бывшую. Поднимай. Так. Так, подружечку, Андрей.
познакомимся. Давай. Наливайло написано. А та фамилия зовут? И прочерк, все. Называй себя, Павел. А то все будут на тебя наливайло, наливайло, молодец. Так, Паша. Так, аплодисменты Павлу. Внимание! Сват хочет вам сказать маленькое, кто получил удостоверение. Внимание, внимание! Кто получил удостоверение, в обязательном порядке заполнить это удостоверение и предоставить мне. Нет проблем. На подпись. Без проблем. Это в конце свадьбы, не сейчас. После. А фотографии нужны? Не, можете нарисовать. Подсказка. Меня? Это потом... Очень гостям как это что-то нужно делать. Наливай. Виктор? Витька, давай, молодец. Я к тебе помню, заезжал на деревню. Молодец. И самогоночки имеет толковый. И мед имеет, все имеет. И шинку, и колбаски. Для своих. Самогончик. Молодец. Так. Песня... Не песня, мелодия комендантов. Итак, все коменданты сейчас выпивают под эту мелодию. Так? Оу! До дна! Гости аплодируют. Спасибо, коллега. Коменданты, молодцы, но дело в том, что это была на свадьбе ваша последняя рюмка. Шутка! А сейчас коменданты наливают, кроме председательства, кроме женщин, наливают всем гостям, и гости выпивают под эту красивую мелодию. Ой, Зузана, что-нибудь такое, или что-нибудь мой коллега придумал. Хоу! Давай наливай, поговорим. Будешь идти, покажет соседы, как снова и вин. Снова и вин. И если не день, то повторим. Прямо сейчас пусть будут эти снова и вин. Я снова приду, и целая сотня, и как я свою в эти сотни найду. Зачем же свою, девочки, единственную, Наденька? Ты хочешь найти, и во мне я в каком-то балетном стою. Ну хватит мечтать, пора продолжать. Ты так хороша, мне не объяснишь. Как может быть ночь между нами протянет нить. И целая сотня, и как я свою в этой сотне найду. Зачем же свою? Ты хочешь найти не во мне, а в каком-то балетном строю. Ты не свою, единственную. Ты хочешь найти не во мне, а в каком-то балетном строю. А снова ли? Прямо сейчас пусть будут эти снова и браво! Браво! Дорогие гости, кто не успел или что-нибудь забыл сказать, поздравить молодых, вот альбом, все в письменном виде. Пожалуйста, можете все написать, что думаете, что желаете, что пожелаете.
и молодые смогут прочитать год, через два, через три. Пожалуйста. За свадьбу, за всю до вечера мне вернуть. Пожалуйста, да. Молодцы. Так, коменданты, вы налили? Всем налили. Чтобы свою жизнь прожили очень хорошо. И очень хорошо, что вы сейчас живете с одними из родителей, потому что они тоже очень хорошую жизнь прожили. Они очень трудолюбивые, очень всегда вас хорошо любили, уважали. И думаю, вы очень много хорошего перенете у них. Спасибо. Гойка! Мама хочет выпить с вами. И моя племянка-невеста. Я вам хочу пожелать всего очень хорошего. Вам счастья, любви, даже детей. Немерено. До конца жизни. И чтобы у вас была жизнь. Отличная вся. Это от меня все. Спасибо. Ура! Отлично. Отлично. Дядя Лиша. Давай, дядя Лиша. Уважаемые гости, уважаемые друзья, от крестной мамы. Дай сдачи. Дай сдачи назад. Горько! Дай сдачи. Молодых сейчас просудит белый танец, пожалуйста, Олечка. Музыка вам слышна, стал пианист и танец назвал, и на глазах у всех вам я сейчас иду. Дальше, дальше, чуть-чуть дальше. Я пригласить хочу на танец вас, и только вас. И не случайно это танец вали. Вихрем закружит, белый танец сам не услышит. Белый танец, если подружит, белый танец нас. Вихрем закружит, белый танец он не услышит. Белый танец, если подружит, белый танец нас. Соло! А гости немножко прижмем, прижмем аккуратненько. Вальс над землей плывет, добрый как круг и белый как снег. Может быть этот вальс нам предстоит запомнить навек. Я пригласить хочу на танец вас, и только вас, и не случайно это танец вальс. Вихрем закружит, белый танец он не услышит. Белый танец, если подружит, белый танец нас. Вихрем закружит, белый танец он не услышит. Белый танец, если подружит, белый танец нас.
аккуратненько, аккуратненько. Вихрем закружит белый танец, он и услужит. Белый танец, если подружит, белый танец нас. Вихрем закружит белый танец, он и услужит. Белый танец, если подружит, белый танец нас.
чувства теперь словно сам пинский цветок. Я и так хочу согреть теплом о белые розы, розы. Пусть это роса, я села мать и гладит дракон. Я и так хочу снег и морозы, лёд и вин горы. Ведь и украсят вами свой праздник лишь на несколько дней. И оставляю вас умирать на белом. Батя, иди на страну. Представь, что ты невеста. Молодец. Молодец, бабушка. После разлуки и обнимая раскинутся руки, пусть тебе приснится пальма де Майорка, как и любится ласковый прибой. И под Москвой роща доля прибора, только чтобы вместе были мы с тобой. Знаю, окна твои распахнутся и снится. А нас утро мечтательно сонный. Здравствуй, ты скажешь, какая беспечность. Так разлучаться на целую вечность. Пусть тебе приснится пальма де Майорка, как и ливница ласковый прибой. И под Москвой роща вдоль пригорка, только чтобы вместе быть с тобой. Пусть тебе приснится ласковый прибой, и по Москве роща вдоль пригорка, только чтобы вместе быть.
за руки. Вы берете за руки. Нет, ну вот так вот за руки. А вот свободными ручками пеленайте ребенка. И не забудьте в конце завязать, чтобы не прыгался ножками. И вы тоже берите за руки. Руки не... Тихо. Я не сказала... Гостям не видно, переправляемся. Так. И теперь все поняли, да? Ту руку не освобождаем. Вы одной ручкой и вы одной ручкой. Запеленать красиво, чтоб не отписывался. И завязать в конце. И вы на счет три. Раз, два, три. Поехали. Задохнется сейчас. Итак, у наших молодых очень все неплохо получилось, но у них же детей-то нету, они очень большие молодцы. Ну а у них двое детей, они сейчас на третьего уже подготовились. Так. И мы тут хотим, чтобы тренировались. Спал, страдал, болел простудой с вами вместе, и молоко все время грел, все было в вашем детстве. Кто в садик далеко водил, учился в школе с вами, кто с вами трепетно ходил на первое свидание, кто вам всю жизнь свою дарил, любовь, терпение, внимание, отец и мать, вот имена, два самых высших звания. От всех нижайший вам поклон, от всех слова признания, и вы, не скрывая заботы ничуть, должны проводить их в супружеский путь. А мы, в свою очередь, милые гости, за труд... Потеряла. А мы, в свою очередь, милые гости, за труд ваш родительский, скажем вам просто. Пусть время летит, но вы не стареете. Пусть внуки растут, вы душой молодеете. Добра вам, здоровья огромный прирост. За вас поднимаем мы праздничный тост. Давайте поздравим, налем бокалы, коменданты работаем и выпьем за родителей наших, за этот стол, за то, что они готовят. Правильно, спасибо сватам, браво! Мощи, сейные полные рюмки, за родителей, оу! Наше детство не кончится, хоть мы взрослыми стали людьми, потому что родителям хочется, чтобы мы оставались детьми. Родительский дом, начало, начал, ты в жизни моей надежный причал. Родительский дом, пускай много лет горит в ваших окнах добрый свет. Клонись до земли своей матери и отцу до земли поклонись. Мы долго не оплачем, помни свято об этом всю жизнь. Родительский дом, начало, начало, ты в жизни моей.
надежный причал. Родите всего, пускай много лет горит ваше окно, добрый свет. Гости, кто не танцует за столом, аплодисменты под музыку. Молодцы! Микрофоны сейчас свои и выпить за здоровье. Раз пожелали, значит, пожалуйста. Пожалуйста. Так, по просьбе. О, пожалуйста. Нет, вы представьте, это жить в Иллюзии друг от друга недалеко. Это нужно поехать в Голландию, познакомиться в Голландии где-то там, да? Чтобы расписаться, да, приехать и расписаться в Вильнюс. Ну, ты знаешь, я завидую. Я бы лично тоже поехала. Голландию! Ну просто без него нет никуда. За вас, ребята. Ребята, давай. Вот такой секретик. Сколько ваши родители? Сколько вместе прожили, сколько ваши родители? Я вам. Да, родители прожили так же, как мы, 30 лет. 30! Вот такой маленький секретик, молодцы. Пожалуйста, пожалуйста, за это нужно выпить. Тетя, дядя, смотрите, как прекрасно, как хорошо. Кто хочет еще? Кто хочет говорить, пожалуйста. А я познакомлюсь с этими девушками. Это Таня, это Игорь, родная, между прочим. Я троюродная. Ну, почти. Встречу я когда? Двоюродная сестра Лиля, моей мамы. Я двоюродная сестра Игоря. Но почти у меня тоже сестра, родная сестра. Троюродная. Троюродная. Я очень рада за вас. Тоже хочу рассказать длинный путь из Вильнюса и Швенчонис в Голландию. В Голландии и Швенчонис в Вильнюс. Очень здорово, что мы встретились. Мы любили друг друга. Такому только можно позавидовать. Пожелать каждому человеку. Ой, очень рада за вас, очень рада. Большого счастья. Долгих совместных жизней. До конца. Молодец какая. Выключила за двоих. Пожалуйста, вина. Как зовут? Там ничего не зовут. Так, хорошо. Так, дяди, тети, кто еще? Прошу тебя, сейчас роза пыль на бой тихо ко мне, которая край и роза пыль. Добавляйте,
пшеницы, греби стол, облака носили на стол, а в душе и сердце огонек любви. Ой, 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 тихо, синий свети, лепи стол, облака носили на стол, а в душе и сердце огонек любви. Музыканты ни при чем, мы на месте были. Оператор ни при чем. Друзья, я знаю, что делать, молодой. Проси свата, берите выкуп, и надо искать у кого-то канал и концы искать. Какие-то концы. А мы поставим фон. Ой, ой, нет. Звоните братанам. Товарищи, давайте все вместе поможем молодому найти невесту. Собираем кто что может. Деньги, доллары, баксы, евро. Кто имеет? Никто не имеет. Значит, конфеты, водка, что есть со стола. Давайте собираем. Так все собираем по чуть-чуть? Нет, по чуть-чуть. Я думаю, за такую невесту должен жених отвалить. Я отдаю всю тарелку. Нет. Не катит. Я не знаю, кстати. Я, кстати, не знаю. Я думаю, что не пойдет. Маловато грех берешь. Что? Какая свадьба? Что?
Грабители звонят, грабители звонят. Не убегай, Игорь, не убегай. Игорь, не убегай. Подождите. Игорь, не убегай. Да, и что, и что, и что? Игорь, подожди. Ясно, где место встречи у нас? Окей, окей. Под мостом, я понял, скоро будем. Давай. Пацаны, помогайте. Помощь нужна. Здесь бугай стоит, надо ломать его. Надо. Ломайте бугая. Нихуя, его не поломаешь. Я знаю. Во, орёт, слышишь? Тихо, стоп. Меня сломаешь, там вылезет еще один бугай. Нет. Тихо. Он его... А ты на моей стороне? Тихо, спокойствие, я знаю, как сломать этого бугая. Я тоже, его надо налить, сто пудов. Налейте ему и побольше. А что налить-то? Дешево не продастся, там еще бугаев много. Сколько тебе надо? Всего тебе надо, Сатарта. Я же, я между, я между. Это много бугаев. Что вы хотите? Танцевали вместе, предатель. Да. Что вы хотите? Мы хотим, мы хотим. Если бы не суете. Мы себя предупреждали. Ян, выход даешь? Отпущу. Стой, я здесь стою. А вот дальше не пущу. Я не предатель, я требую выкуп Яна. Мало. Я что вас вы подпустил. Хотите? Мы золото торгуем, нет. Золото, есть золотое шампанское. Золотое шампанское, пожалуйста. Подожди. Хотя своровали. Там дед что-то у нас. Держи. Все, рука отдаст. Ну подвижи немножко, а. Она же порвет платье, куда же уйдет? Я тебе дали выкуп. Все, стой тут. Со своим веником и оставайся. Почему со своим веником? Потому что у меня же есть веник. Я же ее не зря держала, просто. Слушай, ты же меня танцевал вместе, предатель. Ну нет же, я же здесь. Так же это надо было. Тогда придется опять искать. Ян, пошли. Упусти из виду и все. Попался, да он шустрый, проник такой, бля, вот, да, мы бы тебе отдали. Гена, молодец, он меня выручил. Ай, боже, а так сопротивлялась, так ее несли, я так бежала, так ногами тропитала. И золото пройти. Еще один садик. Давайте всем зал. О, это за молодую. Все в зал. Целый мешок. Урвала. Урвала. Все в зал. Тюшка. Вика, Шпитлянка. Вика. Что? Ну давай, взяли. Вика. Команда освободителей вместе с командой. Я в список своих нашел. Вячеслав. Я на 5 минут. Ты мог увезти далеко, блядь, не нашли бы всю ночь. Витя, Витя, Витя. Надо проверить! Надо проверить! Никто пусть я с тобой не
Отлично. Бабуля, давай, давай. Бабуля, давай. Я за ним. Бабушка, не бьет у нас. Я за ним. Виталик. Нормально. Погнали дальше. Мариночка, что у нас сегодня? Что у нас сегодня? Можно поймать. Кто-то, ну-ка стоять. Девушек.
Давайте выпьем за подруг, за нашу веру, за тех подруг, что не у каждого мы есть. За тех подруг, порой грустными глазами, порой с усталыми морщинками на лбу. За тех подруг, что слили по жизни с нами, за вас, женщины! А на время тихо плачет скита, не успокаивая дверь. А на время тихо плачет скита, не успокаивая спасла меня от пули и ребят. Но что мне сделать, жизнь посмутная такая. И как хотелось, немного это не так. Хватай любви, еще и зла, и полной смерти. Но слава это не сегодня и не здесь. Так,
Вот и присядем. Так. Все. Братик, давай танцуй. Пошел, пошел. Так, третий. Давай счастье. Давай, давай. Соло, соло, танцуй один. Что-нибудь пофантазируй так. Вот, ребят, есть, есть. Подальше, подальше. Не-не-не-не-не-не. А. Молодцы. Так, стоп, стоп, стоп. Ребята, жюри, все гости жюри. Внимание, внимание. Сейчас будем оценять криками и овациями, кто как танцевал. Итак, номер один жюрит. Свистим, кричим, как? Так. Номер два. Номер три. Так, победитель, пожалуйста, сюда. Победила, конечно, дружба, но все-таки. Так, победитель, гости, аплодисменты. Сват, где сваток? Ищи сюда бутылку водки. Олег, Олег, а ему особо ритарный, чтобы он станцевал сейчас будет. Сейчас, сейчас, подожди. Да, ему такой приз. Так, внимание, эту бутылку водки с этими друзьями и своими друзьями. Идите сюда. Нет. Вы имеете право выпить только, когда родится у него... У них, у молодых, что-нибудь за этот месяц. Все, эту бутылку сохраняй, запиши, и тогда вместе, все вместе выпейте эту бутылку. Все, держи. Не давай, не будет потом. Хорошо. Молодец. Ну ничего себе. Хорошо. Хорошо. Ну, можете так, немножко, как хотите, там уже. Так, танцуйте, начинаем все, а потом по одному. Раз. Два и три. А гости смотрим, гости все смотрим и оценяем, потом оценяем. Пожалуйста. Опа! Выше ножки! Выше ножки! Давай, красавица! Русалочка, иди сюда!
Ходи потанцуй, русалочка, со мной. Конечно, конечно, девушка с фантазией. Номер два. Любовь. Девушка с фантазией. Молодцы. Молодец. Так. Номер три. Будущая моя супруга. Победила. Победила дружба. А сейчас так, совместный танец. Внимание, сейчас совместный. Номер три, так, и номер три. Мальчик и девушка, которые победили. Давай. Смотрите внимательно. Один напарник, каждый напарник должен замотать одного, и все. Только одного человека мотать. Одна мумия должна быть, три мумии, короче, всего быть. Раз, два, три, поехали! Oh,
Что?
белый гроз. Наше ложе застыло. Я люблю тебя до слез. И с ума красотой творишь божественный вопрос. Восхищаюсь я, ты мне всего дороже. Все у нас с тобой только началось. Я люблю тебя до слез. Я люблю тебя до слез. Девочки, сделайте шире. Полукруг. Остановится музыка, когда бросим. Кружок, кружок. Останавливается музыка и кидаем. Олечка, подразни ты. Ну-ка, сделай, как будто бросаешь. Смотри, как они хватают. Счастье замуж выйти. Девушки, вот это счастье замуж выйти. О-о-о. Зубчиками. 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 Вот что. Подразни, Игорь, как и сделай, как Оля у нас сделала. Подразни немножко. Не смотрим, не смотрим. Стоим на счет молодой. Так. Браво! Так, сейчас так, браво. Итальянец, Виктор. Итак, девушка вот эта. Так, молодец. Так, я подержу, я тоже хочу участвовать. Так. А красивая девочка, девушка, молодец. Так, знаете, в чем вы провинились? Что вы выиграли? Значит, вам надо станцевать белый танец, молодцы. А свата, я попрошу и сватю, шампана, бутылочку шампана и расписать от свата и от свати для вас. Выпейте тогда, когда пригласят вас молодые на кстины или там кристины. Молодец, правильно. Так, мама правильно говорит. Молодец, так? Мы их заставим. А, вот так, вот так. Да. Белый вальс будет, когда вы женитесь, а сейчас только такое... Дорога,
И счастлив твои ночи и свидания. И подвидишь, как я встречи этой ждал. Я без памяти влюбился, я брал. Твое. Это ночь. Твое берите. Это ночь. Ах, эти ночи. Пускай меня погоды не спасут. Ах, эти ночи. Ах, эти ночи. Пускай ты словно обожжу. Ах, эти ласки. Эти ласки. С тобой на звездном лесу. Слова любви еще раз повторил. Я тащу свои бездонные глаза. Американские улыбки, привет! Американские улыбки! Что он делает?
это нормально. Это поджигайте. Ну, ты не его поджигай. А, не его? Нет. Все, отпускайте, первый пошел. Нет, так не у вас, потом у девчонок. Это смеха панорама, я тебе говорю. Okay.